а кто-то тем... Ты, ты смотри! Кому не интересно, правда, можете подождать. Пойди покурить. А Нет, Нет, подождите, дайте слово. Я, я не хочу, чтобы вы так с людьми обращались. Это больше. Я вам сказал, подожди. за субсидию нам не надо рассказывать. Я должны быть потому что нам должны на счет поступать деньги, чтобы ОСБП нормально работала. Ви задали питання, у вас офіційне засідання комітету? Так. <звіджен> да. Люди хочуть почути порядок денний засідання. Хто голова зборів, хто секретар? І далі йдемо по порядку денному. Це так складно зрозуміти. І всі так, зображення почалися, всі сюди воно ще не почалося. Ви сідали,

Я не займу много времени, 5 минут для того, чтобы вы понимали, как будет целыми. проходить, как уже проходит а, механизм выплаты субсидий. А, хочу сказать, что порядок назначения не поменялся. Поменялось только, поменялся только порядок выплаты. Теперь люди, которые оформили субсидию а, с прошлого года на отопительный сезон, 18-19 год, в марте месяце получат деньги живые. То есть... Для того, чтобы вы понимали, в чем разница. Раньше управление соцзахисту, согласно назначенной субсидии, перечисляло эти деньги по коммунальным предприятиям. Теперь человек сам будет, получив живые деньги, расплачиваться с коммунальными предприятиями самостоятельно. Пенсионеры получат эти выплаты, эти вови, за пират, вместе с пенсией. Те люди, которые не пенсионеры, получат через Ощадбанк, как грушевые переказ. Если у кого-то в Ощадбанке открыт уже счет социальный, либо это была зарплата, либо это было пособие какое-то, то деньги упадут на эти карты. Специально открывать счета не нужно. Вот. Чтобы вы понимали, что расплачиваться и отслеживать теперь и свое потребление коммунальных платежей и расчет за него теперь лежит конкретно на каждом человеке. И вы должны понимать, что это деньги целевые. Я понимаю, что всем живется сейчас тяжело, но вы не должны потратить их на еду. Это деньги государство выделило вам в помощь для погашения э, за потребленные коммунальные послуги. Поэтому вы должны обязательно частно и в полном обсязи сплачивать за эти коммунальные послуги. Так прописано в порядке, что теперь, если человек против Еси у нього буде заборгованість протягом місяця за несплату понад 340 сорок гривень, субсидія буде припинятися, і вона не буде поновлюватися, а вона буде призначатися сизнова. только после подачи заявы, новой заявы и декларации и только при отсутствии долга у человека на счету. Поэтому ну, мы взываем всех к, к, сознательности гражданской, обязательно расплачивайтесь за коммунальные предприятия. Иначе они просто не выдержат, они просто обанкротятся, и мы останемся вообще все, без света, без воды, потому что они не смогут нам предоставлять эти послуги. Поэтому вы должны только понять одно. Для вас размер субсидий не изменился. Вы, как, его, как она была назначена в какой-то одной сумме большой, эта же сумма вам и придет, только год и в И вы теперь типа, ее получите, и будете самостоятельно сплачивать за все коммунальные послуги. Відповідно до тех квитанций, которые вам надешлют в коммунальные підприємства. Если да, есть Вы сказали в течение месяца, я сегодня был в банки. Мені сказали так, хто до 20 числа не не получе і не заплатить, закривається програма. Після 20-го числа все. Отвечаю Будете платити. Вам... Ні, подождіть, я вам відповідаю основательно. Людина, якщо протягом трьох місяців не снімете ці кошти, не сніметь, ну по разним причинам, не дай Бог заболел, в лікарні лежить, не дай Бог командіровки. Ага. Протягом трьох місяців ці кошти залишаються на вашому особовому рахунку. Вы, может быть, платите из каких-то других средств, да, а эти деньги собираете. Протягом трех месяцев они сберегаются на вашем особовому рахунку. Если вы протягом трех месяцев не сняли, только тогда эти кошты поворачиваются обратно в держбюджет. А платежки приходят. Я не за это а хочу вам сказать. Слова. Я хочу сказать, что они сказали, что если вы не заплатите до 20 числа Смотрите. за той месяц не заплатите. Смотрите, Смотрите. Значит, Значит, они... я вам рассказываю. Март месяц, ну, как и любой другой это считается текущий месяц, в котором мы оплачиваем за предыдущий. То есть если вы против марта не заплатили, вам субсидию не припынят. Если вы не заплатили против апреля за февраль, то есть станом на 1 травня, если у вас будет заборгованность за февраль, вам субсидию припынят. То есть вы должны понимать, март весь месяц дается для разрахунки. Март и э, по апреля. Нам данные дают на первое число мая про заборгованность. Поэтому это все. Значит, смотрите, 1 04, 1 Давайте по очереди. Да, давайте по одному. Значит, по поводу энергосбыта и энергоэлектропостачания. <свят> все вы знаете, да, что с января месяца там идет организация этих двух. Ну, двух предприятий, все. Только в связи с этим связано то, что задержка была по натисланию. субсидианций. Но опять же, все питание конкретно к этой организации не к управлению субсидий. Это я вам говорю как простой потребитель, когда вам был десять. Я был, я был ваша организация. Я был Мне счет продуктов банки. Мне сказали, что до мая месяца можешь получать приватбанки. банки. получать продуктов банки. Правда или нет? Да. Вы получаете пенсию по приватбанку? Да. да. Для пенсионеров отрывание готівки будет производиться в той способ, как и отрывание пенсии. Если вы отрываете по любому банку, там, у каждого разный, на тот счет и будут идти. Если по почте приносит почтальон. Только это две ведомости. Одна ⁇ это ну, пенсия, другая ⁇ это субсидия. А место уже будет... Другие, Смотрите, сейчас параллельно действуют две схемы выплаты субсидий. Первая, то есть я начала говорить, это те, кто оформил с початку опаливального сезона, 18-19. Вторая схема, это Безготевкова, это те люди, которые свернулись за призначением субсидий с новой заявой с января этого года. Как правило, это в основном люди, которые оформляют на твердые палы вот газ, уголь, грубо говоря. Либо те люди, у которых в семье произошли какие-то змины, которые влияют на назначение субсидий. Поменялся состав семьи, поменялись ну, доходы. Вот эти люди, для них будет безготевково. То есть за них будут перечислять, как и перечисляли на коммунальные предприятия. Только теперь не управление соцзахисту, а ощадный банк. А с мая месяца, Но мы с мая месяца, будем, да? с мая, в мае месяце, как на сегодняшний день прописано постановой, да, в мае месяце Каждый, отбывающий субсидии, должен будет обратиться до управления соцзащиту с новой заявкой и декларацией для того, чтобы, то есть была субсидия назначена и дальше. Но правительство выберет из этих двух схем, которые действуют сейчас параллельно, какую-то одну, которая лучше сработает. То есть, они посмотрят, как люди лучше расплачиваются, когда они получают готивкой или если это безготивковая форма. Но я хочу сказать, что давайте дождемся мая, потому что звины у нас практически каждый день. Мы всегда даем объявления в три газеты местные. Мы даем на сайт Токматской Миской Рады. Мы у себя в управлении вешаем объявления и просим коммунальные предприятия иногда по электронке сбрасываем, разместить информацию, ну, для вас достучаться, чтобы вы видели. Поэтому просьба просто читать, следить за этими изменениями. Если что непонятно, управление соцзахисту работает ежедневно, а в приема громадян без обеденного перерыва приходите, спрашивайтесь, мы всегда открыты для диалога. Вы еще скажите людям, что то есть субсидии, которые выделяют государство, не будет хватать на оплату коммунальных послуг. Подождите, ну, не подождите, не подождите, подождите. подождите, подождите. А это из а 95 года существует механизм отдания субсидий. Да? Никогда субсидия не покрывала полный. Я знаю, а мы это объясняем. А, да, да, да. Субсидия, субсидия уже, уже пытались. Хорошо, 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 еще вопросы. Вопрос. До, субсидия начисляется до <со> э, какой то, думаю, э, субсидия да, назначается я, на я, социальную методу. Субсидия начисляется до какой суммы дохода семьи. Есть а у вас такой. Смотрите, Ваш вот я же хотела полосы, вам сказать, да. субсидия назначается. То есть э, вот этот механизм, когда назначается на социальную норму, появился у нас в 2015 году. До этого субсидия назначалась как? бы, если кто помнит, да, брались ваши среднемесячные показания по каждому коммунальному. Выводилось, пенсионеры не больше 10% должны платить, работающие не больше 15% от своего совокупного дохода. Сейчас субсидия берется в расчеты, рассчитывается, вернее, на социальную норму. То есть постановой Кабмина вызначено, что людина одна потребляет 4 куба воды, 70 киловатт света, плюс 30 на семью, там столько-то кубов газа, да, и вот берется в расчет именно, что вы потребляете. Используйте вы эти 4 куба или нет, но для расчета субсидий берется, что вы используете 4. И вот когда рассчитывается субсидия из ваших доходов, вот у вас пенсия 1500, она и смотрит, сколько вы из своих 1500 можете заплатить за 4 куба воды, за 70 киловатт света, за 10 кубов газа и за 48 квадратов жилья. Вот, из ваших доходов. И вот этот э, выводится обов'язковый платиш. Но я вот хотела сейчас сказать по поводу обов'язкового. Понятие обов'язковый платеж в связи с вводом готивковой формы теряет свой смысл. Потому что теперь обов'язковый платиш не надо. Теперь вы будете платить фактическое потребление. То есть вам принес, принесло в коммунальное предприятие квитанцию, где написано, что вы выкористали за цей период такое-то э, такое количество послуги. Из этой всей суммы у вас на руках есть деньги. То есть вы, в принципе, платите теперь все, что там написано в квитанции, но имея при этом уже допомогу от державы в виде живых денег. Вы их получили, они у вас в кармане. Держава вас спонукая экономить. Теперь вы можете не использовать 4 труба воды. Используйте один куб. И вы заплатите меньше, и у вас эта копеечка останется. Я, я понимаю, вы меня извините, пожалуйста. Я что имел в виду? Так. Доход семьи. Нам тяжело, 2 тысячи, 20 тысяч, 50 тысяч. понимаете, вот субсидия на 50 тысяч начисляется или нет? Да нет, нет не, нет, не начисляется. Я вот именно грань вот эта, самая высокая, Но, что вот идет ну, да, правило, Нет, смотрите, я же еще раз говорю, здесь немножко другой механизм. Здесь рассчитывается не то, то есть ваши доходы. Вы можете получать 50 тысяч и обратиться к нам. Но здесь будет играть роль, сколько у вас прописано людей. Сколько, То есть если у вас прописано 10 человек, это аж 50 кубов, то есть вернее, э, сколько там, 10 у 4, 40 кубов воды. И сможет ли эта семья заплатить за эти 40 кубов воды? Сможет ли она оплатить то количество социальной нормы света, которое ей положено э, и выделено государством? Здесь немножко много, как вы путаете то, что было раньше, и то, что сейчас. Вы к доходам я не привязываетесь. Я. Я подождите. Не Давайте, если вы... Ну, Я чтобы вот. не задерживать все, да. Я прихожу к вам, и а мне говорят, у вас 20-30 тысяч доход, там пенсия не положена. Вот что я спрашиваю. Не пенсия, не пенсия а субсидия. Субсидии. Вам такого никто я не сказал. Вот спасибо большое. <говорот> никто не скажет. <говорот> Пожалуйста. Да, да, Прекратите. Да, Давайте да, Прекрати. да, мы народу да, честно объясним. Все это технически грамотно объяснено. Теперь давайте мы народу честно объясним. На сегодняшний день, будь ласка, послушайте. На сегодняшний день, вы народ ободрали 50%. Так легко. Давайте не обобщать. Не вы. Вы не, вы. Вы не надо обобщать. Я, я говорю то, как особо, есть. И Бога вы об этом не знаете. Надо. Не, надо не надо вы почему. Они исполнитель, но вы об этом знаете. Я на сегодняшний день, говорю. это честно, вы знаете, что это честно. Народ ободрали на 50%. Так или нет? Плане На, 7. На 90. денег. Да, да. Выделение субсидий, чтобы вы понимали. Вы имеете в виду, На 50%. процентов вы сократили кому не положено. Да. Там того приписали, да. того выписали. выписали. Вы повыкидали народ. Теперь первый вопрос. Второй вопрос. Когда в бюджет заложили эти денежки, и там начали хихикать, чем мало. Оказалось, их много. Теперь я вам больше скажу. Согласно вот этой, что вы сейчас сотворили аферу, Аферу, вы будете в мае месяце спрашивать, а кому еще субсидия нужна? Значит, Запомните нет. меня, в мае месяце мы встретимся. Значит, Будет это, народ не догонит этого всего, и ведь не хватит заплатить. И вы скажете, а вам не положено. Давайте, вы три вопроса назвали, давайте я буду по очереди отвечать. Первое. Я бы попросила вас не обобщать. Вы прекрасно знаете, что субсидия выплачивается не мной лично. Не да я вам лично не говорю, вашей службе вы говорите, я И не как службе, как человек, и не службе. Не в службе. Вы вроде грамотный человек, мы с вами не раз общались. Вы прекрасно понимаете, что любое, что субсидия выплачивается, ведь повидно до постановы Кабинета Министров. И порядок прописывается кабинетом министров. Мы, как по особы, работаем за законодательным поле. Да. Если там написано, что этому человеку, это это, это, этому домогосподарству субсидия не назначается людине, она назначается на домогосподарство, да, то всех зарегистрированных. Я Если положено, да. если нет, извините. Да, да, да. Ваше положено, мы уже знаем ваше положено. Теперь я вам больше расскажу. За эту, это у нас не правительство, это жулики жулики, самые настоящие. Теперь я, я вам объясню, объясню эту ситуацию. Когда они объяснили, что по 2400 дадут людям денег. Но Перед ну? этим добавили по 100 рублей и говорят. Сейчас а сейчас говорит. Все, все до свидос. До свидос. Это жулики. И вы с ними вместе, в кучку. И с жуликами. Конечно, все. Я ваши 2000 положила себе в карман. Нет, вы не ложите. Вы их просто как поддержите нам, вы и нам утюхаете, и утрайтераете нам, якими лохи. Знаете, а ну в чем понятно? Действительно... Да вона, я до неї, но вона должна знать. Подабали людям по рублів і тепер під сидять по дві-чотири.

Полиция суд что он здесь не ответит. Это вопрос. Плохо слышно. Не тихо, не тихо, тихо.

Спасибо вам, было все очень понятно. Мы очень рады, что мы будем в Хорошо, хорошо, хорошо. Так,